Много многом не обновлялись с 19 века, когда они там закладывались. И там вот, только на этой протяженности 25 околских цирков, которые на сегодняшний день, э, их состояние ну, очень критично. А, верхний пешеходный маршрут э, – это тоже отдельная тема, которая, вот особенно вот в районе Бушевского 9, наверное, для того, чтобы обслуживать ну, осуществить транспортное обслуживание вот, верхнего, нижнего срединного маршрута, вот есть схема транспортного обслуживания территории, мы предлагаем также размещение поликульора, который соединит статус арсенального зеленого театра и нижнюю часть, для того, чтобы увеличить вот, обслуживание транспортного нижнего маршрута где-то общей протяженностью 2 километров. Почему? Потому что есть станция метрополитенных, которая обслуживает в этом году. -то, То есть и м -м -м формирование нижней станции конъюлера, которая будет совпадать со станцией метро, даст возможность обеспечения транспортного обслуживания еще на ну, 5 километров внутри, в этом, уровне, с, в этом уровне, что а, позволит каким-то образом хотя бы эксплуатировать людей большая проблема в целом развития данной территории в том, что э, мало вертикальных связей. И э, на самом деле дорожки на этой территории есть на сегодняшний день. Мы вот с Сергеем Анатольевичем, с Андреем Анатольевичем выходили, гуляли практически по всем дорожке, дорожкам, что характерно. А э, дорога есть, но на ней вот такой слой мокрый. Простой, потому что там никто не ходит, потому что до некуда ходить. Это прямо вот ниже а, скрытого могила, которая э, считается, как бы, таким местом, куда ходят люди. Реально, вот такой слой моглы. Эм, — <раз> А? <сорка> — <сорка> а? <сорка> um, <мне, сорка> на дороге... Он мне... Я него, не могу с ней Просто пока я не услышал. — Это говорит о том, что там <сорка> <и> ну, никого нет. — Дело в том, что... Про можно сказать? Да. Не все знают. — Во-первых, почему он мог? ну что, мог, мог, мог и пошли. Он шел полчаса, а потом говорит, я знаю, почему он мог. Называется. Я говорю, почему? Я говорю, потому что на этом камне никто не мог вырасти. А он не мог. Я прошу просить, просто мне кажется, что ты очень сильно в большие детали залез. После моего такого краткого слова и голосового Главное, я скажу, про Олею Соборостика. Идея хорошая, интересная, непонятно. Я не хочу вас сейчас уводить в такие тонкости, которые сами мы еще не знаем, что каждый, как помните, как было у нас глубокий отдыха на 15150, Кстати, что плохого было. но приезжали и каждый там какой-нибудь свой блокированный э, вот, въезд в город Николаев или еще что-то, это не будет. Будет общая идея, которая должна быть выполнена будет в общем конце. Но самое главное, о чем, мне кажется, ты немножко извини, вы не ответа не сказали. Знаете, я русскоязычный, парень, я могу говорить, но меня немножко вот достает арка, которая у нас называется ЕРМО. Она достает не тем, что она некрасивая или она уже разрушается частично, нет, а тем, что главенствует она над Киевом, соответственно, над столицей Украины. И, соответственно, на нашей, наверное, где-то Мне казалось, что вот это вот место, где о котором шла речь, о том, где нужно решать вопрос, пока что лишь место, но о каком он будет, уже конкурсом решать в момент соборности Украины, то в этом месте на пике, на склонах, хорошо видно, будучи видным издали, он мог бы этот момент соборности немножечко Извините за слово, переплюнуть парочку. Я кроме этих не буду, Но мне кажется, что вот соборность как раз могла бы стать тем символом. там. А монумент это не значит, что надо обязательно ставить колонну, сорвом или еще что нибудь такое. Это может быть архитектурное сооружение в виде Бельведера, Ротонды и так далее. И То есть организованное пространство с и вот с мохом, да, который скульптует могилы обратно на лопаточку. Я думаю, что да, все темы, эти все вопросы, таким образом невозможно угодно. Я хотел просто в общем рассказать. А еще можно сказать, что вот как символ Киева в данном случае входит в нижний парк Крещения. Почему? Потому что Крещение это тоже акт собрания, то есть да, свободности. А, и вот лестница, когда они права – очень любимая восстановление. Это действительно очень красивая красивое место, которое заслуживает отдельного внимания. Ну, таким образом мы пытаемся его заслужить а, Думаю, что, во-первых, А. Дальше проще будет отвечать на вопросы. То есть э, и Б услышать предложение, каким образом процесс систематизировать для того, чтобы вести до работы. Если нужно, вы можете пользоваться вот маркерами, вот жад схемы, которые вы можете взять, делать на них какие-то пометки, отметки, э, и с помощью чего вносить предложение о том, что допустим, у нас беспокоит. А если эти вопросы каким-то образом мы прорабатывали, мы будем отвечать. Потому что действительно экспозиционного материала не так много, вы понимаете, что ну, увеличить площадь экспозиции мы не могли. А поэтому что-то мы уже продумывали, еще не реализовали правильно, да? То есть э, какие-то вопросы проще отвечать, чем затрагивать специалистов. Но хотелось бы, конечно, услышать больше критики, больше идей, больше возражений на то, что... Не лучше было разговор о том, что острова вывести, да, из подрайона, и, соответственно, не лучше, если всю эту территорию, включая все эти острова, вывести в отдельную административную, в отдельную административную единицу. Кроме того, а, насколько я понимаю, статуса вся этой территории никакого не имеет. То есть она не имеет ни охранного статуса, ни статуса, статуса, там, регулируемой застройки. Концепция, которую вы разработали прекрасно, но завтра администрация построит высоту, и всю, концепцию, и всю концепцию вам придется менять. То есть вот, ну, наверное, нужно, мне так кажется, я, может быть, не профессионал, начинать нужно с фундамента. То есть нужно территорию объединять, нужно выводить ее в отдельную административную единицу, нужно давать ей определенный статус. И после этого уже разрабатывает то, что может быть как бы украшением этой территории. Все остальное, конечно, прекрасно, работать дело. Но фундаментами. Помните, историю по поводу соборности, да, то же самое То, что она должна объединять. Поэтому забиться на один, скорее всего, не будем. Дело в том, что есть административное понятие можете сказать, что это не что На самом деле ничего же не нужно, потому что здесь районы все они подчиняются нашему управлению точно Мы вправе без согласования с районными администрациями проводить любые... Они тоже без согласования могут строить все, что... Умудши. Ничего не могут. Это ну, все... пока в вашем случае вижу, что построено. Это как раз ситуация, которую мы пытаемся исправить. в том-то дело, что придание особого статуса... Это вы никто, можете исправить, но вы не можете помешать. Мы работаем конструктивно, нужно вывести всю территорию, сделать ее национальным планом. И после этого работать с ней как с одной из Есть что? еще какой-то вопрос? Нет, кто? Можно на него ответить, ответить? Да, пожалуйста. Пожалуйста. да, То есть вот в этом третьем, что мы хотим сформировать территорию проекта национальный план. Но, ну, <свят> но это же происходит в результате работы. Да? А это результат, этому результату работы предшествует вот такое вот обсуждение и сбор которые сейчас происходит. Поэтому конечная цель этой работы как раз и является те вещи, которые мы призываем. Поэтому спасибо, мы сделаем именно так, как вы Можно ну, я вам хочу задать вопрос? В, вот в докладе прозвучало, что именно касаясь этой территории, прибрежной правой стороны, все это вот национальный парк Украины. Просто так называть национальный парк любой территории нельзя. Есть закон про национальный парк, про природно-заповедный фонд. І що таке національний природний парк? Це поняття, воно має свої вимоги до території, до зонування, до зони охорони і так далі. І це обов'язково прерогатива Міністерства охорони навколишнього середовища. Раз. По-друге, на таку територію повинен бути вказ президента, що це е, територія е, значить, е, саме буде національним парком, постанови там певні і так далі. Я хотіла запитати. Значить, якщо ви хочете називати це національним парком, мабуть, це недостатньо. Якщо б ви взяли то в межах, того, що Румуни показали, всі 37 островів, збереження виправи, всю водну артерію, це можна було навіть є такий аналог. Шацькі озера це національний державний національний природний парк. Так що це є можливість. Тоді не треба нічого ділити між районами, між владами. Для національного парку є статус, виділяється дирекція, є управління, є кошти, є наукова частина, вони займаються цим, але вони займаються тільки в межах природоохоронної діяльності. Якщо ж ми хочемо вирішити свою своє завдання, ще рекреаційну функцію, туристичну функцію, то тоді це, це треба вже якось розвивати, коли цей статус буде отриманий, і тоді робиться проєкт. Проєкт національного парку. Таких національних парків у нас зараз є 20, а в перспективі 47. І розумієте, на них розробляється проєктна документація. Досить ну, є товтри, як Кам'янець-Подільський, та та частина є Українські Карпати, озеро Синевір. Чому Дніпро з його прекрасним потенціалом? А це, звичайно, може бути рекреаційно-туристичною частиною цього парку. Бо він має чотири зони охорони природи. Суворої режимності, регульована рекреація, нерегульованої рекреація, там не наукова, якась частина може бути стаціонарне. Ну це не має значення стаціонарне, не стаціонарне. Дякую за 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 пропозицію. Я вас дуже розумію, я сам родом з куча міського, я розумію за що ви говорите. Це речі для мене злив. Так це статус йому визначені. Територіальні параметри. Це якраз є мотори цієї роботи. Я єдине, що хочу сказати, ви так купили, знаєте, є Національний парк України, а закону написано Національний природний парк України, і далі ми пішли про покорну природу. Тобто, в цьому це питання, що це перехід від національного парку до національного природного... Що не має статус національного парку? Ви не розумієте під цим національним парк? парком? Я не про це хочу сказати. Mm -hmm. Я хочу сказати єдине, що... Різниця в основному слові може за собою мати великі наслідки. І метою цієї роботи є не, не, на, не, на, а, ну, скажімо, не заставити, повірити тільки в цю догму, що має бути тільки так, а дати до розгляду для того, щоб зібрати пропозиції, в тому, перш за все ваші, для того, щоб знайти ту найкращу правову форму, з якою можна було б з цієї території. Тому, тому конструктивна пропозиція мало того, що вони потрібні, Більше того, що ми процій. розуміємо, що цей проєкт не може бути реалізований без підтримки найвищої влади. Це може бути репетиційною зона. Прокажіте, будь ласка, от з прикладу національного парку, от абсолютно згодом з попереднім експертом, що Національний природний парк це з цілком певна установа, да? з певним статусом. Якщо ви говорите про цю територію, то хотілося б почути, як ви будете вирішувати там породність. Цієї що... можна парк не Ну, Можна і Я закінчу, потім відкидати нову. Власне, йдеться про що? Що там, на території будь-якого національного парку є два пріоритети рекреація і охорона природи. Так? Ви дуже безкупче показали що нам, як ця територія дійсно буде служити рекреації. Дійсно, якби це було виконано так, як ви говорите, то я вважаю, що це був би великий позитив для Києва. Тому що збільшив би туристичний потенціал і так далі, дав би нам можливість того, щоб, ну, щоб у нас можна було щось подивитися. Але дуже багато киян і предохоронців спитають у вас, як ви одночасно вирішуєте питання предохорони на цій території, тому що ці території дуже цінні, наприклад, тим, що це головні, головні землі.